Привет, друзья! Вы на канале Классика орхидейного жанра. В сегодняшнем видео мы развенчаем пару мифов точно. Мифы, касающиеся орхидей и жары. Действительно ли орхидеи не цветут в жару? И действительно ли проблемы орхидей в жару связаны именно с жарой? Поскольку город, в котором живу я, а это город Владивосток, Дальний Восток России, нельзя назвать самым жарким местом на планете, мои орхидеи примером для этого видео послужить никак не могли. И поэтому сегодня мы отправимся в действительно одно из самых жарких мест на планете. Мы отправимся на Канарские острова. И если вы думаете, что вся та красота, которую вы сейчас видите на своих экранах, природная красота, то вы очень глубоко заблуждаетесь. Вся эта красота рукотворная, то есть создана человеком. Места, которых не коснулась рука человека, на острове Фуэртевентура, Канарские острова, выглядят вот так, как совершенно безжизненный лунный пейзаж. Вы можете проехать десятки километров по острову и не встретить ничего живого. К чему это я, спросите вы? Причем здесь Канарские острова с их пустыней и наши орхидеи? А к тому, друзья, что я всегда вам говорила, что одним из самых главных элементов в жизни орхидей является человек, который либо создает для них условия и организовывает правильный уход, либо не делает этого. Любители орхидей, применяющие абсурдные методы ухода за орхидеями и полностью отказывающиеся понимать или принимать истинную физиологию орхидей, пеняют на то, что орхидеи у них в жару не цветут. Не цветут именно из-за жары, а не из-за них самих. Орхидеи Элины Унгер, в гости к которой мы сегодня снова отправимся, не цвели 3 года, пока она не познакомилась с этим каналом, не изменила условия содержания орхидей и не пересмотрела полностью уход за ними. Обо всем этом есть отдельные видео. Все они хранятся в плейлисте «Истории зрителей». Сегодня Элина покажет вам несколько приемов или элементов ухода за своими орхидеями, расскажет, как она справляется с круглогодичной жарой и продемонстрирует вам несколько своих пышно цветущих красавиц. Итак, встречайте, Элина Унгер, остров Фуэртевентура, Канарские острова. Мы находимся на Канарских островах, остров Фуэртевентура. Жара стоит неимоверная, в тени 30 градусов, солнце очень сильное. Прошу не забывать рукой подать до экватора. Ну вот, собрала всю толстянку. Вот такая разная бывает. Вот это вот у нее большие листики. Вот у этой листики поменьше и покруглее. Вот у этой еще меньше листики, и они всегда на сильном солнце окрашиваются в бордовый цвет. А вот у этой кантик бордовенький, она мне больше всех нравится. И вот у этой ствол всегда толстый. А вот у этой всегда очень тонкие вот такие вот сухие стволики. Вот. Беру чеснокодавку. Вот так вот их ломаю. И выжимаю сок.
И вот так вот набираю. Угу. Вот это вот примерно с 5-6 листиков. И вот эта вот орхидея у меня уже давно что-то не хочет корешки пускать. Вот сейчас мы ее обработаем. Вот так вот. В пазухи туда как следует. Не боимся, ничего не боимся. Так. Вот листик вот какой мягенький, но никак не хочет корешки пускать. Вот укусы трипсов. Новый листик. Еще нет, не видно, не видно совсем, там маленький. И сейчас мы ее с этой стороны все хорошо, хорошо, хорошо. И отсюда сейчас мы ее хорошо все промажем. Вот так вот. Вот. Тут просто вон туда, на это. Ну, посмотрим, как все будет. Вот. И вот так вот листики снизу тоже. Тургор неплохой, но корни не хочет пускать. Вот сейчас будем ждать. Вот такие мы красотки. Нашла на мусорке вот такую вот палку-дугу. Вот она. Вот она заканчивается. И вот такая вот она. Я ее прикрепила на палку-держатель для орхидей. И просто замечательная. Я аж завизжала, когда ее увидела. И Торино пустил несколько ответвлений. Первое, второе и сам очень длинный. И сейчас буду пробовать формировать вот такую вот петлю, дугу, арку из Торино. Торинчик просто замечательный такой, нежненький, нежненький. Да, Торино уже весь раскрылся, обновился. Очень славненький. Фиолетовая серединка такая. Нежненькая, нежненькая. Опять сочетание желтого и фиолетового, как мне нравится. Очень впечатляет. Губа очень яркая. Решила я поменять фон, когда показываю орхидеи. Взгромоздила орхидею на лестницу пластмассовую. И вот сейчас вечернее солнце. 4 часа, 16 часов. И я ее немножко вытащила, чтобы она постояла на солнышке. И будем брызгать. Мои орхидеи всегда в жарком климате и в солнечном климате. На прямые солнечные лучи я их не выставляю надолго, на чуть-чуть. И то нет-нет, не услежу. Вот так вот все мокренько, все великолепненько. Правильно девочки говорят, надо Наташины видео засматривать до дыр. И вот такие результаты будут. Торино прямо великолепный. Чуть-чуть не хватило, чтобы заполнить всю дугу, но все равно получилось очень даже миленько.
Правильный уход – это все. Дать им света много, опрыскивать много. И ничего им не страшно. Не сильная жара. Естественно, на палящие солнечные лучи не стоит выставлять на долгое время. И у всех все получится, несмотря в какой точке земли мы находимся. Большой привет Елене, моей землячке. Вот и у нее все получилось. А в Киргизии перепады еще какие. Ну и на фоне толстяночки мой рыжик. Вот какая разница. Новый цветок и старый цветок. Рыженький, рыженький. А это тоже весь выгоревший. Но зато вот это вот сиреневое внутри намного лучше видно. Мне, да, нравится. Листья растут сильные. Вон какой тургор. Посадка вся та же, полузакрытая. Вылез один корешок наружу. И тут же закуклился. Я его, наверное, кольчик отломала. И вот такой красавица такая. Жара стоит сильная, солнце палящее. Вон видно, да, какое солнце. И я приготовилась опрыскивать моего персика. Не знаю, как зовут, если девочки подскажут. Вот такая вот у меня помпа мелким опрыскивателем. Его можно вот здесь вот регулировать. Если до конца закрутить, тогда выходит мелкий такой капельный опрыскивает. Прошу прощения за мой русский. А если немножечко вот сюда покрутить в другую сторону, тогда выходит струйка вот такая. Вот такая струечка. Да. Если есть время, опрыскиваю несколько раз в день. Ничего страшного, если вода в точке роста. Вот она в точке роста сейчас наберется. И она оттуда уходит буквально через... Ничего не вижу. Через буквально 2-3 минуты ее уже там не будет. Да какой? Да она сразу высыхает. И вот так вот, моя хорошая, вот так вот, чтобы она мокренькая была. Цветочки вот эти уже первые выгорели, которые потом, они, конечно, поинтенсивнее, которые потом раскрылись в конце. Вот мы какие хорошенькие. Вот. Не бойтесь обрызгивать, не бойтесь. Брызгайте сколько есть времени, столько раз в день не брызгайте по листу. Если что-то попадает в грунт, то тоже ничего страшного. Вот так вот. Вот так вот. Все обрызгали. Цветет хорошо. Сейчас посчитала 17 цветов. Держит хорошо цветы. Ну, конечно, выгорают. Сейчас покажу еще океан. Вот такой вот синий, огромный. Вот. И не боимся, если уже орхидея выпустила цветонос, при правильном уходе она не сбросит бутоны. Если она получает достаточно
питания и воды, и чтобы проветривалась, то никогда она не сбросит бутоны. Если сильно высокие температуры, вентилятор идет в ход. И опрыскивать, опрыскивать, опрыскивать. Вот сейчас заглянем в точку роста, и ничего там уже нет. Вот, пожалуйста. И ничего там уже нет. Все уже впиталось. Ну, вот это вот я не уследила. Один день было сильное солнце, и пострадал немножко листик. Ну, что поделать, бывает. Не уследила. И следующая нежнятинка на очереди брызгать. Сейчас мы это все забабахаем. Вот так вот. Конечно, оставлять сейчас на солнце я ее не буду. Я дождусь, пока солнце уйдет на другую сторону. И буду... Сейчас ее занесу в дом. Вот так вот, как следует, со всех сторон. Намочим, намочим, намочим. С тыльной стороны листа обязательно. Вот так вот. Вот такая вот нежнятинка. Цветы огромные. Выглядит великолепно. Ничего она не собирается сбрасывать. И еще и доращивает. Скоро мы будем доращивать. Так что все прекрасно держится. Если температуры сильно повысятся, придется подключать вентилятор. А в общем-то неплохо держит она цветы. Так что не боимся, опрыскиваем. Ну-ка, что тут у нас творится? Да, все прекрасно выглядит. Вон какие мы все мокренькие, хорошенькие. Так что я даже не переживаю за температуры. За температуры я здесь никогда не переживала. Я больше переживаю здесь за паразитов. Здесь ветром наносит все, что хочешь. Зимы нет. А они не вымерзают зимой. Так что им здесь великолепно. Вот. Никогда не боялась больших температур, а всегда боялась всяких этих паразитов, трипсов, мучнистого червеца и все остальное, щитовки. Все это здесь просто великолепно поживает. Вот, поживает, да. Вот. Цветы большие, вон почти на всю ладонь. И вот такой вот приятный розово-белый окрас. Нежнятинка ты моя. Внутри желтенькая там вот. Переливается на солнышке. Правильный уход и никогда не сбрасывает цветочки. При сильных температурах, если хорошо проветривается, поливаю каждый день. И опрыскиваю столько, сколько есть времени. Если это 3 раза, если это 4 раза, иной раз и до 5, до 6 раз доходит, если есть время. Смотрим Наташины видео до дыр и учимся классике орхидейного жанра. Всем привет, до новых встреч! Надеюсь, это видео поможет многим понять, что же нужно орхидеям во время жары. Много воды через полив и через опрыскивание, хороший воздухообмен с помощью вентилятора или просто с помощью обыкновенных сквозняков. Ну и, конечно, наши природные помощники –
алоэ, каланхоэ, толстянка или целебные травы и растения, о которых вы можете узнать из плейлиста «Целебные снадобья для орхидей». Ссылки на эти плейлисты я, как всегда, оставлю в первом закрепленном комментарии под видео и в описании к нему. Ну а пока я напомню вам, что 20 минут вы провели на канале «Классика орхидейного жанра». И если вам понравилось это видео, если вы захотите вернуться на канал вновь, поставьте, пожалуйста, пальчик вверх под видео, подпишитесь на канал. Если раньше вы этого не сделали, жмите на колокольчик, чтобы первыми получать уведомления о выходе новых видео. И оставайтесь со мной, ведь впереди у нас много интересного.